Ольга, здравствуйте. Ну я просто сразу хочу сказать нашим э, телезрителям, что вы первый раз на студии, вы очень не хотели, ну как, ну, что стеснялись и смущались. Спасибо, что пришли, на самом деле Иван сейчас, насколько я понимаю, тоже вас смотрит. У меня будет компромисс, просто расскажите, как вы, вы оказались в Киеве. Вы, я так понимаю, что родились, выросли и в, жили в, в, Артемовском в Артемовском районе, это Донецкая область. Да. А в какой день вы выехали, когда вы выехали? Когда 27 июня. 27 июня, а почему вы выехали, что случилось? наше предприятие ДНР угу. вот. и приезжали ко мне домой, угрожали. То есть сказали, если я не выйду, то оставят только обиду в доме. А что такое? Со звуком что-то, да? Работает? Да. То есть вы выехали 27 числа, они угрожали, что в связи с чем с тем, что у вас супруг в Артемовске с тем, где на каком предприятии я работала. А почему что-то за предприятие такое было, что оно запрещало? Почему? Ну, я не могу говорить название предприятия. Не, название не надо, в связи с тем, что предприятие как-то принадлежало какому-то человеку. Ну, это предприятие захватили ДНРовцы. Угу. Вот. И в связи с этим они попросили вас выехать? Они не меня попросили, свекровь вышла. Это хорошо, что была свекровь дома. Если бы вышла я, неизвестно, что бы было. Угрожали всем, кто работал на этом предприятии. — И что сейчас на этом предприятии? — Руководят ДНРовцы. — Они там они ДНР работают? — Или ЛНР или ЛНРовцы. — Нет, ну это ДНР. Это, конечно, Донецкая же область, правильно? — Да. — А они, это предприятие работает сейчас? Они как-то там что-то делают знаю. на нем? — То есть вообще ничего не известно, что сейчас там происходит? — Сейчас я ничего не знаю. — А сколько человек выехало оттуда в тот момент? — Ну, в основном все повыезжали. — Из этого Которые города? — Которые работали или... там, да. — Те, кто работали там. А сколько это человек приблизительно? — Ну... Я не могу сказать. Ну это сотни, тысячи. десятки. Ну, Десятки. Десятки людей. Да. Вы приехали в Киев. Почему в Киев, во-первых? Ну потому что захотелось в Киев. То есть возможность вы... была приехать в Киев. Вы сейчас живете здесь у родственников? или? Снимаем у... квартиру. Снимаете квартиру с свекровью и с детьми. И с детьми, так детьми. Понимаю, да? Да. Какие у вас, вот, вот что дальше может быть? То есть я не представляю себя вот в таком положении. Да? Что может быть дальше? Вы дальше едете, будете здесь работать, оставаться, ехать назад в Донецкую область. Дальше Можно неопределенность. Почему? Потому что возвращаться туда сейчас возможности нет. Там опасно. Там опасно, да. Угу. Для нас там опасно. Даже после того, как уже этот район, и этот район сейчас находится под контролем украинских войск? Ну, не знаю, наверное. И супруг тоже вам ничего не говорит, куда ехать или что делать, как бы, ну какие планы могут быть. Ничего не говорит. А как, когда он решил пойти в, в батальон? Это было, когда вы еще там? Или... Ну, дня за два, как мы уехали. То есть числа 25-го, да? 26. да. Он с... решил ну пойти как это в батальон. было? Он пришел и сказал там. Да, он решил защищать Украину. Вы это как поддержали? Ну, я была вначале против. Против? Да. Угу. Ну, потому что опасность детей, опасность как бы для всех нас. Потому что я когда видела этих людей, которые агрессивно настроены, они действительно настроены очень агрессивно. Когда я видела, когда они стреляют, взрывают, ничего не жалея. То есть от них можно ожидать все, что угодно. Но это местные жители, которые это делали. Это какие-то приезжие. Я не знаю, они все в масках с автоматами да. в масках. Ну, местные какие-то жители, которых вот вы знали, ну, там, соседи, возможно, кто-то поддерживал их, или были какие-то люди, которые... Ну, буквально вчера я звонила, ко мне звонила моя пащица, угу. и она говорит, что э, по поводу расчета, я говорю, ну, когда стреляли, разбивали наши предприятия, как бы об этом никто не думал, и когда вышли и голосовали за это ДНР, она говорит, ну, нам же нужно объяснять, нам никто не объяснял. То есть нам сказали подписать, что будет хорошо. Народная республика, Донецкая народная республика. мы подписывали. То есть, это то есть она звонила люди... по поводу того, чтобы получить зарплату на апрельсию. Расчет по паям. То есть мы раз в год рассчитываемся в, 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 за землю, за аренду земли. А, все, я, да, я понял. Да, это угу. фермерское хозяйство. Угу, угу. И они хотели сейчас получить эти деньги. А почему позвонили вам? Это же уже контролируется ну, потому... ими? Нет, потому что я занимаюсь пащиками, ко мне звонят каждый день. Угу. Все знают, какая ситуация, что у нас там произошло, что э, побомбили всю технику, как бы и люди переживают, они получают раз в год арендную плату по, за землю. Угу. Это большая сумма? Приличная. То есть на, на эту они сумму? получают или зерно, или деньгами. Угу. И получается, что эти люди сейчас остались без ничего? Ну, потому что сейчас нужно убирать урожай, а как его убирать? Угу комбайны взорвали, трактора повзрывали, люди разбежались. То есть как бы... Кстати, вот это правда, что я ехал все время вот сейчас через Донецкую область, вот те, те, районы, которые можно, везде вот эта пшеница, которая стоит, ее никто не убирает. Редко, по-моему, там только вот на границе Харьковской и Донецкой чуть-чуть пытаются убрать как-то, да? Но даже вот туда, Закотный, Красный Лиман, и, и, туда даже ближе к Артемовску, мне кажется, там никто урожай не убирает, правильно я понимаю? То есть в этом году этот урожай пропал? Ну, если не дадут убрать, то пропал. Еще есть время? Еще есть время, да. Еще могут успеть убрать его? Да. Если Р... не помешает, вот это ДНР. Вот, смотрите, мы, который... мы же как бы не очень понимаем, в общем-то, что там происходит, да? То есть я вообще не понимаю. Ну, то есть я пытаюсь понять, что происходит, разговаривать с людьми местными, но мне не очень понятно все-таки вот это отношение. Вот был город Славянск, да, в котором там... Были какие-то люди там, сепаратисты, террористы, неважно, кто-то там был. Угу. И местное население с ними ничего не делало. То есть они были ни против них, кто-то, да, ни за них. Эти пришли хорошо, те пришли Дело плохо. Дело в том, что у нас там люди зомбированы. То есть они думают, ну как бы, если они изберут другое правительство, это будет хорошо. Просто если люди хотят жить в России, я так понимаю, идите, живите. У нас сейчас же открыты границы. Хотите, живите в России, хотите в Турции, куда? В Италии. То есть, а Украина должна оставаться Украиной. То есть какие могут быть голосования ЛНР, ДНР, ну как бы я этого не понимаю. Ну вот таких людей, которые не понимают и которые против этого. Ну и практически там, все их в Донецкой области, очень много. Почему тогда эти люди сами не восстают против террористов, сепаратистов? Я не знаю, потому что, наверное, вот если в Славянске это людей коснулось, да, вот, там уже поменяли мнение. Если в Артемовске этого не касалось, mm -hmm. то есть они, они жили спокойно, никто их не трогал, то есть это все хорошо, mm -hmm. вот. Но где люди действительно увидели вот этот вот страх, и действительно, кто это делает беду, приносит, и они теперь рассуждают совершенно по-другому. Но вот среди этих сепаратистов... То есть и... С людьми надо говорить и им доносить, что э, эти батальоны, это нацгвардия, они защищают в первую очередь их. Плохого они ничего не несут Украине, Я думаю, что они проблема... за целостность Украины но есть ли проблема в том, что там в этих батальонах, не батальонах, а среди ополченцев, ну, ДНР и ЛНР, опять же, как кто их как называют, да, кто-то сепаратистами, кто террористами, вот среди них много местного населения? Я не знаю. Я их никого не видела, я видела только в масках. Я видела партию маску, как они ходили в масках. Я видела, как на предприятия они приезжали вооруженные. Я видела, как они забирали машины у нас, как разбивали я же говорю, технику. Кто именно там, я не знаю. Никто угу. не представлялся. Вы с супругом общаетесь, я так понял, часто. Я даже раз видел первый раз в скайпе, да. ну, уже когда был в Красном Лимане. Что сейчас расскажите? Потому что мы, я как бы с ним общаюсь там редко по телефону. Но вы, наверное, чаще общаетесь с ним в режиме скайпа. Что сейчас? Они уже переехали из Красного Лимана в Артемовск. В Артемовск да. Моск, уже практически там. Это родной город, да, по-моему, Константина да, Матеченко, команды. Да. Командир батальона. Там вся хорошая, все хорошие ребята, я их всех знаю, мы вместе работали. То mm -hmm. есть, и Матеченко, Константин Владимирович, это тоже замечательный mm -hmm. человек, организатор. Mm -hmm. и, ну, то есть, ну, мое мнение, он очень хороший. О да, о нем. Mm -hmm. И это о батальоне. Вы сейчас останетесь с нами в эфире. У нас просто есть на включение Сергей Иванов, это блогер из Луганска. Он расскажет нам про мэра Луганска и вообще, что происходит в Луганске. Сергей, ты нас слышишь? А -а -а, привет. Привет, Сергей. Скажи, пожалуйста, во-первых, где ты сейчас? Можно я не буду отвечать на этот вопрос? Ну, как тебе сказать? Можно не отвечать? Судя по тому, какой ты довольный, и солнышко светит, ты где-то на Бальдивах. Нет, нет. Ты знаешь, я еще, собственно говоря, не, не устроился на работу, которая могла бы мне позволить подобного рода отдых. Хорошо, Сергей, Сергей, это блогер-журналист из Луганска. Расскажи, пожалуйста, что там сейчас происходит и какие у тебя есть новости и сведения? Значит, ну, о событиях вчерашнего дня вы, наверное, все наслышаны. Вот о том, что террористами был произведен, были произведены залпы из градов по жилым кварталам Луганска, в результате чего за два дня погибло 17 человек. Во всяком случае, такая официальная статистика такова, но э, по, я общался с врачами, я общался с сотрудниками морга, жертв на самом деле гораздо больше. И очень сложно вычленить просто из них, кто погиб, но ну, при каких обстоятельствах, поскольку сумбур, милиция не работает. Большая часть милиции заставили, разбежалась, еще часть приняла под, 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 под угрозой расстрела приняла присягу ЛНР и помалкивает. Поэтому ну, очень сложно. Есть какие-то данные МЧС, но МЧС тоже, ну, во всяком случае, очень неохотно общается сейчас э, с журналистами, представителями медиа. Почему? Потому что они такие точно люди и живут э, в тех же условиях оккупации террористами. Э, вообще, э, по, по моим данным, э, в ночь с позавчера на вчера только в морг привезли пять КАМАЗов трупов. Это трупы в основном были террористов. Что касается погибших именно наших граждан, то их цифра, по моим данным, колеблется в районе нескольких десятков, то есть 30 человек где-то так. Фактически террористы продемонстрировали как бы циничный, циничный, самый циничный подход из всех, которых только может быть, поскольку они требовали, таким образом пытались надавить на руководство АТО, для того, чтобы те не продолжали, скажем так, сжимать кольцо вокруг них, поскольку им уже стало реально тесно в городе. Они прикрылись сначала мирными жителями, затем, когда они увидели, что операция спланирована грамотно, и э, они уже э, не, не смогут прикрываться дальше ими, они выступили уже просто ну, в руках в контексте откровенного шантажа и для того, чтобы подтвердить серьезность своих намерений, попахнули по кварталу Южному, где погибли люди. И мы видим эти чудовищные фотографии. Вот. И, кстати, ну, по-моему, лучшее доказательство тому, что это сделали террористы. Ну, как бы весь Луганск знает, кто это сделал, поскольку все прекрасно понимают, что выстрел был произведен, и видели многие люди, выстрел был произведен из центра города. Люди, которые погибли на Южном, то же самое утверждают. Вот, как бы. Хотя есть, конечно, и определенная часть, которая кричат Порошенко, палач и так далее, ну, вы сами прекрасно понимаете. В связи с этим у нас в Луганске объявлен, три, объявлены три дня траура. Наш мэр Сергей Иванович Кравченко решил объявить три дня траура. Я не знаю, почему это не было сделано раньше, поскольку уже до этого погибло несколько сотен людей. И эта цифра, ну, во всяком случае, она, я думаю, очень сильно занижена. Вот, потому что счет убитых уже давно перевалил за тысячи. Вот. Ну, по Луганской области, я не знаю конкретно, сколько по Луганску, такой статистики нет, вы сами понимаете. Вот. Но решили вот после этого объявить траур. На самом деле, я думаю, что этот траур на три дня его можно, в принципе, не прекращать, поскольку пока бандиты будут править городом, будет, в городе, этот траур будет длиться вечно. Поскольку до этого его город целенаправленно разрушался, э, артиллерией террористов. Э, Нам смешно звучит, да, артиллерия террористов, танками террористов, градами террористов, скоро уже у нас будет авиация и космические войска террористов. Я не знаю, сколько, что нужно сделать для того, чтобы исключить, э, э, вот, э, проникновение угантство подобного рода вооружений. Mm -hmm. Еще Извините, но... Сергей, а скажи, пожалуйста, я где-то читал, и мне редактора говорят о том, что мэр, нынешний мэр, мэр Луганска поддерживает сепаратистов или поддерживал сепаратистов. Конечно, конечно, а конечно. Можно вот просто, чтобы было понятно, более понятно в фактах, в чем это было, проявлялось? Конечно же. Во-первых, Сергей Иванович Кравченко, это человек, вы должны понимать, что это за человек. Это человек, который сделал Луганск преисподней еще до того, как там появились террористы и начали стрелять в Грады. Собственно, я не думаю, что будет принципиальное различие между Луганском до Града и после Града, как бы, как бы цинично это ни звучало. Я могу привести фотографии, массу, которые я выкладывал еще на локальных блог платформах 2-3 года назад, причем они как бы расходились по всей Украине и действительно наверное, вот, как говорится, на что это Луганск после бомбежки. У нас не было никогда ни дорог, ничего. Сейчас еще начали дома падать и взрываться. Но извините меня, пожалуйста, у нас до этого взрывались больницы при Сергея Ивановича Кравченко, у нас взрывались кафе, вот, потому что все выдавалось за взятки, все разрешения, не было контроля, горздравоуправление не работало, баллоны с кислородом стояли прямо в палатах, вы понимаете? То есть у нас взрывались дома. Вы знаете прекрасно события прошлого августа, когда взорвался многоэтажный дом. Вот, поэтому, собственно говоря, это человек, знаете, это какое-то кармическое наказание Луганска, как и террористы, которые сейчас там присутствуют. Это человек, ставленник Ефремова. Он совершенно недалекий в интеллектуальном смысле человек. Это я заявляю без всякого, как без всякого унижения, то есть по большому счету, я думаю, если Сергей Иванович согласится на, тесто, на пройти тест IQ, то мы будем все несказанно удивлены результатами, точнее их отсутствием. Это человек, которого Ефремов держит, при нем состоит более умный, взвешенный и такой вот пронырливый человек по имени Заза зубая который является смотрящим от Ефремова, и за мэром, и за коммунальным хозяйством, с которого Александру Сергеевичу капает денежка в том числе. Этот человек выступал с самого начала за эскалацию конфликта. Он выступал против Майдана. Он был одним из тех, кто призывал Януковича утопить Майдан в крови на площади. Есть видео соответствующее. Он выступал за обращение к братскому русскому так называемому народу за помощью. Кстати, хотел бы заметить, что этот человек на самом деле, как и визер наш, и помните, такой у нас там президентом себя объявил? Mm -hmm. Не специально, но эти люди с Западной Украины родом. Сергей Иванович из Хотина. А, или из Черкаса. Ну, вот Визер был су судьей, да, апелляционного а, суда, который. Визер тоже, западной Украины. Вы видите, mm -hmm. просто что делает отрыв от ментальных корней с людьми. Он просто превращает их в каких-то животных на самом деле. Mm -hmm. вот. mm -hmm. И Сергей Иванович, это совершенно как бы Ефремовская петрушка, которая одета у него на руку, Ефремов ей манипулирует. Он положил полностью всю городскую вертикаль партии регионов и э, собирал э, коммунальщиков, он собирал э, управление образованию всех директоров школ перед сепаратистским референдумом и требовало, чтобы они обеспечили сепаратистам условия для проведения референдума. Вот. Кроме того, как бы, ну, собственно, Сергей Иванович это тот человек, который присутствовал. Есть видео у меня, я его, кстати, скоро выложу. Я хочу сделать там небольшой фильм. Есть видео, как в городсовете например, проводилось совещание. Он предоставлял свои э, административные здания для того, чтобы террористы могли легитимизировать вот эту ЛНР да, э, и легитимизировать ее путем референдума и каких принятия каких-то э, решений, так сказать, нормативных. Вот. То есть, э, как бы, я думаю, что э, львиная часть э, вот той крови, которая пролилась за эти два дня, она на руках э, э, Кравченко, в том числе как человека, который представляет Ефремова, вот, который подчиняется Ефремову и выполняет все его указания. Кстати, Александр Сергеевич Ефремов еще вот до того, как начали пахать грады, находился в городе и лично контролировал процесс, как я написал, до ограбления Луганска, вырезки в торчермета, где осталось на 40 миллионов гривен еще металлолома. Вот. У меня есть данные, что они вступили в коллаборацию с местной властью, которая назначена была при временном исполняющем обязанности президента Торчинови. И что они совместно это договорились и делают, поскольку Веридина, допустим, губернатор прекрасно понимает, что она не усидит при президенте, при новом ну, после завершения АТО, к которому, ну, она ничего, допустим, и офис губернатора ничего не делает для того, чтобы каким-то образом бронежилеты мы покупаем сами. Вот мне, допустим, нужно найти за два дня теперь четыре тысячи евро. Я очень небогатый человек. Вот. Вот. Мне нужно найти для того, чтобы купить 100 касок парням из Айдара, кевларовых, бушных, хотя бы бэушных, потому что ну, железные пробиваются пробивается сразу, вы же сами знаете, вы же там были, Муштапа. Вот. Поэтому такая вот ситуация. Я думаю, что вот тут провал объявления этого траура, это очень циничный и, знаете, такой очень бесчеловечный шаг со стороны Кравченко. Это, знаете, есть такое хорошее выражение, я, к сожалению, не могу его сказать прямо в эфире, потому что мне Рома Скрипин не разрешил, вот, ну, что позволено, да, не позволено всем остальным. Вот, но он делает, знаете, так, на отвали, как это говорится. Вот, вот я вам для вида пособолезную, посочувствую, вот, а нести ответственность и признать, что я к этому причастен, я, естественно, никогда не буду. Вот. Я надеюсь, что Сергей Иванович Кравченко, который время от времени посещает Киев во время следующего своего визита, будет арестован, водворен э, в следственный изолятор службы безопасности Украины, и с ним будут проведены первоначальные следственные действия, которые впоследствии послужат основанием для привлечения его к уголовной ответственности за государственную измену, превышение власти и целый ряд других преступлений, которые э, доказательства которых есть у меня в том числе. Пасі большої Сергій. Це був Сергій Іванов. нагадаю, блогер журналіст з Луганського, який розповідав про те, що відбувається там. І в нас є термінова новина сьогодні, 15 липня, біля вісімнадцятої години, дончани побачили три танки під російськими прапорами, які пересувались по центральним вулицям міста. Гусенична бронетехніка в'їхала в Донець з боку Мотеля. Після того вона проїхала по проспекту Іліча і повернула направо в сторону бульварущенка. Проте повідомляють, от бачите, на сайтах Новин Донецьку. І ми повертаємось до Ольги, яка в нас сьогодні в студії. От в, в, в родному місті. Ну, не в родному місті, то у вас виходить. областном родном городе, Донецк. Да. Вы же часто бывали в Донецке? Конечно. А что сейчас, кстати, там проходит? Вот есть понимание, что вот происходит в самом Донецке? Потому что что происходит в городах вокруг, ну, как-то более-менее мы понимаем, да, ну, как-то там по каким-то... Что происходит в самом Донецке, не очень понятно. Вы понимаете, что там происходит? Честно говоря, нет. Общем, да. Я не интересуюсь, не смотрю, я хочу просто это все забыть. Забыть и остаться в Киеве или забыть и mm -hmm. вернуться? <laughs> нет, забыть, чтобы закончилась война и вернуться. Слушайте, вот такой нескромный вопрос: а за счет чего вы сейчас живете? Что? За счет чего вы сейчас живете? Не поняла. За счет чего вы сейчас живете? Ну, пусть работы нет. Вам помогает как-то государство, нет. не знаю, кто-то, спонсоры или кто? Никто не помогает. Никто не помогает? Mm -mm. А работу вы можете найти? Нет. А кто вы по специальности? Товаровид коммерсант. Значит так, уважаемые наши зрители, если вдруг у вас есть предприятие, на котором нужен товаровед коммерсант, и еще и бухгалтер. Ну, в 6 лет бухгалтером работал. И работала, еще и бухгалтер. Опережает. Если есть такая вакансия, если даже ее нет, может быть, вы, вы рассмотрите возможность, и Ольга, которая приехала к нам из Донецкой области, смогла бы найти на ваше предприятие работу, поскольку это вам необходимо сейчас, необходимо, правильно я понимаю? Да. Да. Если у вас есть такая возможность, пожалуйста, позвоните мне на мобильный телефон, напишите на Facebook, в крайнем случае свяжитесь с нашей редакцией, мы передадим Ольге такую возможность, но это действительно очень важно. У вас двое детей? Да. А сколько им лет? 16 и 10. 16 и 10. Вот когда ушел отец, как вы им это объяснили? То есть, вот, ну, вот здесь есть семейный консилиум. Он говорит, Оля, ты знаешь, такая история, я вот пошел. Вы говорите, нет. Он говорит, не, надо, это понятно. Как вы объяснили детям? Я детям ничего не объясняла, но потом позвонил отец и, и все им объяснил. И, и как они относились к этому? Ну, он объяснил, просто дети хотят домой, и так как нам нельзя ехать домой, он им позвонил и объяснил, что пока как бы не время. Объяснил, что он в батальоне, что угу. когда уже наладится ситуация вся, тогда возможно мы вернемся. Вот я был в Артемовске в самом городе, буквально вот три дня назад, да? И многие люди недовольны тем, что там происходит. Они говорят, что возвращаются на старые должности те же милиционеры, те же СБУшники, те же чиновники. То же самое говорят про красный лиман. Это правда? Я вам говорю, я не знаю, что там сейчас происходит, потому а? что у меня проблема одна. Как мне дальше жить? Я ищу работу, я ищу квартиру. А где вы сейчас живете? Ну, сейчас временно, да. Мы живем у родственников. То есть вы снимаете, хотите снять квартиру? Если у вас есть дешевая квартира, которую можно снять двухкомнатная. Нам хватит и однокомнатной. Двухкомнатной квартиры, однокомнатная квартира. Пожалуйста, свяжитесь со мной на Facebook и или, или там напрямую Ольге. Я передам все предложения и варианты, которые могут быть вам. И последний вопрос. Когда последний раз общались с, Ваней, с Иваном? Что, Что? Когда вы последний раз общались с Иваном? Десять минут назад. Что он говорил? Что у них? Они переехали сейчас уже в город. Лучше уже стало по ну, Он говорит, условия. все нормально, все хорошо. Он нас старается никогда не расстраивать. Он не рассказывает, что там происходит. Uh -huh. Но я общаюсь с сестрой. Она говорит, как бы последние дни спокойно, нигде нету ни выстрелов, все тишина. Uh -huh. А сестра там находится или тоже? Здесь? В Артемовске. Сестра Вани. Или сестра вашей? О, так хоть что-то вы понимаете, что происходит в Артемовске? Ну пока тихо. А когда был тихо, вот а дот... только совсем недавно перешел под контроль украинских властей. Да. Что было до этого? Можете до рассказать? До этого, да, стреляли. 26 числа я была у сестры, как раз 26 на 27 стреляли очень сильно в воинскую часть. Ну так говорили. Но она рядом живет и очень было слышно эти выстрелы. Ну то есть страшно. Uh -huh. Uh -huh. А вообще, ну вот. Эти люди, которые называют себя там ополченцами, или там те, кого называют сепаратистами или террористами, какое у них отношение к местному населению? Они там обижают их, не обижают, говорят про мародерство, кто-то говорит про насилие. Это факты действительно имели место быть или это утрируется? То, что касается предприятий, это да, я видела. Это то, что фермеров бомбили, все у них забирали, машины, технику, то есть забирали то, что могли. А насчет жителей я не знаю. Но такого бытового населения, чтобы они уехали по дороге, кого-то там убивали или... Я этого не слышала, я даже не могу об этом сказать. Если mm -hmm. бы я этого видела, достоверные факты я вам говорю. Mm -hmm. А то, что я не слышала, не знаю, я не могу сказать. Mm -hmm. Я думаю, что в нас сейчас наверняка смотрят и Ваня, и, может быть, кто-то из его батальонов, насколько я понимаю, не смотрят. Вы можете к ним обратиться, вот в эту камеру. И это увидит Ваня, который сейчас находится в городе Артемовск. Ну, я хочу передать им огромный привет. И... Ну, я не знаю. Быстрее наведите там порядок, чтобы мы все вернулись на работу и в нормальную жизнь. То, что я хочу передать. Короче, Ваня, кончай с и войной. И будьте аккуратны. Заканчивай, да? да? Заканчивай. Заканчивай с, с войной, да. И, и, и приезжай ко мне, ко мне, к нам, да, в Киев, к нам, потому что тоже Сюда в студию. я тоже жду увидеть Сюда Ваню. Сюда в студию, да? Да, я был, рад был увидеть Ваню и всех остальных. Я тоже передаю привет всем в батальон Артемовск, который сейчас стоит в городе Артемовск. Частично они стоят в Красном Лимане, я так понимаю, что они сейчас на блокпостах Горловки стоят еще. Держитесь, ну и, и вас говорят, вот ждут что да, говорят, дома. что сейчас, вот, которые стоят на блокпостах в, в при въезде в Артемовск, э, говорят, что очень вежливые парни, во-первых, говорят, очень все красивые, как на подбор. Mm -hmm. Вежливые, ну то есть, как бы люди вот это вот довольны вежливостью, приветливостью. Mm -hmm. ну, это вот батальон «Артемовск». Он, кстати, служит вместе с батальоном «Донбасс», я так понимаю. Там еще киев один, где-то рядом был в Подкарловке с ними, да? Ну, а, «Артемовск» не был под Подкарловке. Ну, в общем, там батальон «Артемовск» находится в городе Артемовск. И, насколько я понял, Константин Матеченко очень хотел попасть в этот город. Он попал в этот город, он его контролирует. Значит, глава района, я так понимаю. И вот по поводу него можете сказать, что это за человек? Это очень хороший человек во первых он трудолюбивый целеустремленный угу. и всегда прислушивается мнению людей и в любую минуту может помочь ну вот то, то что есть, его возвраща не людей. бросает что? вот что что он якобы возвращает старых людей вы не слышали такого этого я не слышала потому что я же говорю я как бы об этом никто не рассказывает и я угу. не интересуюсь у меня совершенно другие сейчас проблемы я понял. Еще раз, если у вас есть работа, если у вас есть э, однокомнатная, двухкомнатная квартира, которую вы хотите сдать бесплатно в аренду, то вот звоните, пожалуйста, и пишите. Спасибо вам большое, что вы пришли.